Здравствуйте. Выборы прошли, и сегодня мы ждем окончательных результатов. Бюллетени еще считаются, а у нас в студии Сергей Кушнарев. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Я знаю, что всю ночь вы не работали, собрали команду, и шел альтернативный подсчет голосов. Как вы это сделали, да. и насколько это близко оказалось к результатам, ну, всяком душе тем, которые мы имеем сейчас? Да, действительно, мы занимались параллельным подсчетом голосов. Вот. Мы старались оперативно собрать информацию с участков. Вот. На состояние 8 утра у нас было порядка 85% информации. Вот. Мы это все вбивали в, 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 в программу, которая считала наши голоса. Там, правда, была допущена ошибка. В одном месте там у нас задвоилось немножко. Вот, сумма суммарное количество процентов вышло на 0,4 больше. А программа она откуда была взята? С сделали сами. <связан> вот, сделали сами да. Значит, мы постарались объединить несколько политических сил для этого дела. Мы работали совместно с аграрной партией и э, с партией чести и борьбы с коррупцией. Вот. Это в связи с тем, что у нас не на всех участках были закрыты кандидатами и э, наблюдателями, членами комиссии. Вот, то есть при таком, э, скажем так, объединении сил нам удалось собрать информацию практически со всех участков. Я еще раз я не в начале, что Сергей Кушнарев у нас проходил кандидатом на э, депутаты Славянского городского совета от политической партии Самопомещ. Вот получается, что Самопомещ, аграрная э, партия и партия чести и борьбы с коррупцией Коррупция вот вместе объединить для того, чтобы сделать альтернативный посчет голосов. Да, максимально оперативный, чтобы у нас ну, была информация. Вот, потому что, ну, скажем так, все ожидали каких-то махинаций, каких-то, может быть, ну, подтасовок, скажем так. Вот. Но, как показал сам процесс выбранный, я ездил по участкам, где-то постил порядка 15 участков. Все проходило довольно-таки ну, спокойно, и люди действительно были нацелены на результат. Вот были небольшие нарушения на участках там, были, ну, скажем так, недопонимания среди комиссий, вот. Но в целом у меня, ну, скажем так, я первый раз участвую во всех процессах выборных, то есть я был очень даже удивлен в такой вот большой совместной работе, то есть такое количество людей было занято в процессе, все работали слаженно, несмотря на то, что даже у нас поменялось предвыборное законодательство, то есть потом некоторые а, организационные моменты поменялись. Вот, люди работали просто исключительно. Потому что все хотели провести честные выборы. Вот, вот Славянск в этот раз вот, весь объединился в этом желании провести выборы честно, быстро, за один раз. И да, это малой вот, кровью, что называется. Да, это вот показатель, как вот люди могут объединиться вокруг цели. То есть вот. сегодня сами выборы показали, что Славянск может объединиться и может идти вперед успешно вместе со всеми взглядами у людей разными. Он может идти вперед и делать одно общее дело. Да. Даже вот политические силы тоже пошли на встречу, и э, мы сделали вот этот альтернативный подсчет голосов. А вот э, подсчет, вот на сегодняшний день, насколько у вас расходились, вот, э, и чем а, вы это можете объяснить? Значит, вот тот, э, скажем так, скрин, который я опубликовал в Фейсбуке, э, там по предварительным подсчетам у нас было 4 кандидата, э, в аграрной партии 2, вот. И в Апоблоке было, по-моему, всего 20. Ага. вот сейчас, на данный момент времени, не хватает всего одного участка Светогорска. Вот, и мы уже имеем картину. То есть у нас минус один кандидат, у партия плюс один. Плюс у Апоблока добавились кандидаты. Вот, то есть, в принципе, погрешность была, ну, я считаю, она в пределах допустимой. Вот. А также мы подписали меморандум с общественной организацией «Выбер.Инфо». Вот, и э, делали альтернативный подсчет на сайте этой общественной организации. Там просто у нас небольшая задержка получилась с вводом данных. Но на э, вечер 26 числа мы уже вбили тоже процентов 80 протоколов. Вот в данный момент времени эта информация доступна. То есть там даже она считает, это программа кандидатов. То есть ка по каждой партии видно, сколько, какие кандидаты прошли. Вот, с фамилиями, номерами округов, количеством голосов за этих людей, процентовым рейтингом внутри э, партии. Вот это все есть на сайте выбер инфо, по-моему. А, такой вопрос. Сейчас у нас задержка. Вот раньше этого никогда не было. Тем не менее, сегодня вот такой скандал в Светогорске. Насколько может повлиять вот результаты в Светогорске на общую картину выбора в Славянске? А, насколько я помню, не обработано светогорских голосов, там порядка процентов 4, по-моему, где-то около того. То есть всего получается 96 процентов рот, а 4 осталось. Кардинально, скорее всего, не изменится. По крайней мере, по политической силе самопомощи у нас, наоборот, не хватает до четырех кандидатов, всего-навсего по-моему, 0,2%. Может, Светогорск может вам дать эти Светогорск может дать, а может, наоборот, отнять. Но, скорее всего, он не даст, вот, а потому что мы в Светогорске не проводили агитацию. То есть мы просто ну, были ограничены в ресурсах, особенно во временных, скажем так. Мы просто не успевали, и там у нас, скорее всего, голосов не будет. По остальным партиям, то есть надо смотреть, у кого-то на грани, вот, допустим, радикальная партия Лешка, она, ну, скажем так, ей не хватило полпроцента голосов. А в абсолютных голосах, в численности голосов в людях, по-моему, 25 либо 30 голосов не хватило, ну, что чтобы, да, чтобы у них прошли кандидаты. Ну а в целом мы довольны результатами? В целом, ну конечно. Мы рассчитывали на намного меньший процент. Вот, но, скажем так, когда приходили данные с участков, я в том числе участвовал в подсчете на 28-м участке на химике. Я, конечно, ну, честно говоря, был очень даже приятно удивлен. Вот, то есть люди все-таки, ну, те, которые приходили, они на что-то надеялись, на что-то надеются, верят. Вот, то есть теперь уже, как говорится, есть результаты, выбор сделан. То есть необходимо теперь включаться в работу и стараться это доверие людей пытаться оправдать. Ну, вы лично прошли и процентов... Ну, да, я как первый будет, кандидат, я прошел. Наша программа, к сожалению, ограничена. Что вы хотите сказать вот своим избирателям, которые вас поверили? В первую очередь хотел бы выразить а, благодарность а, своим избирателям. А, надеюсь, что мы оправдаем ваши надежды. А вот то, что мы, а, о чем говорили, то, о чем обещали, мы сделаем и постараемся сделать даже больше. А вот, а, наша команда она остается в работе. Те кандидаты, которые не прошли, они точно так же остаются в громадском объединении самопомощь, и они будут нам помогать работать. Вот. Также хотелось бы обратиться, если у кого есть какие-то, ну, есть желание присоединиться к нашей команде, приходите, звоните, готовы выслушать каждого и вести конструктивный диалог с каждым, кто заинтересован в благополучии жизни нашего города. Мы вас поздравляем. Надеемся, что вы оправдаете доверие людей, и вы, и ваша команда. Вот, а нашим телезрителям напоминаем, что на студии был Сергей Кушнарев, э, лидер э, команды политической партии «Савакомич» в городе Славянске, которая прошла на выборах в наш депутатский корпус и на сегодняшний день имеет как минимум три правильно? Да, три кандидата в наши продукты. Спасибо. Спасибо вам.